Красивая женщина едет на выгул. Да, спать хочу. Я одела этот штаники со своего красненького костюмчика. Сейчас покажу. Вот такие ножки Не успела ногти покрасить красным. И сумочка Gucci. И солнце что сегодня муж везет меня на выгул. Значит, едем, сначала едем в ресторан пожратушки первым делом. Не, ну потому что концерт, короче, поздно. Концерт в 7 часов, и как бы, а что потом? Концерт буду проходить, Стивен сказал, в старой церкви. Я так думаю, там уже холодно будет, у меня пинджака я не знаю, чего она функционирует, эта церковь или, ну, в смысле, бывшая церковь. Ну, не знаю, подивлюсь Концерт будет очень красивый. Стивен не показывает, это будет квартет. Я уже сказала, там такая реклама. Они сидят на сцене и вся сцена стоят, эти свечи горят. И они прямо в этих свечах сидят, значит, и играют симфонию. Стивен will симфония. Это просто струнный квартет. Струнный квартет. Виолинс. Челло. Какие-нибудь музыкальные инструменты перечисляю. А, виолончель. Ну, короче, ну я, я сниму трошки. Я долго снимать не буду, потому что никто дивиться не будет смотреть. А вот ресторан я сниму. блядь, будут все смотрю, потому что всем интересно. Что кушают. Опять вот обезьяна в меня в Инстаграме пишет, а я же говорю, вот когда я жачку показываю, мне много просмотров, а когда там какие-то культурные мероприятия, то просмотров мало. А она пишет, э, а, а что тебя так интересует просмотры? А ты не можешь догадаться, что мне какие ступи вопросы задаешь? Но в данном случае я хотела, Ой, Мамочки, тут так ехать. Я хотела ну, подчеркнуть о том, что ну, просмотры говорят... Ай, бля. Шо... чем больше просмотров, значит, интерес у людей к этой теме. Меньше просмотров, значит, к этой теме у них интереса нет. Я вот о чем. Кому шо, а качки гроши, да? Понятно, что и гроши тоже. Чем больше просмотров, тем больше оплат. Вот ну, я сейчас Сейчас ты вообще на Мазара вот такая считаешь, что вот такая, на помадку. Ну, то ладно, короче. Мы будем прибедняться. Помните, мне Стивен подарил вот эти серьги? Когда мне подарил? На день рождения, да? А потом он мне додарил вот это вот э, ну, цепочку с этого ваш наборчика. Вот такая, вот такая цепочка. Цепочка, такой наборчик мне на яхге эти бусы, что подрывный вдинул, не знаю Блин, Чуть-чуть без чуть-чуть. Я не очень, просто тонак наложила и легенько так реснички, что в пробке стоит. Вот. А, а ресторан, короче, испанский. И вот ты думаю, там вот это вот, и... а Стивен не пришла в короче с этого ресторана ну ссылку на этот ресторан. На их сайт и там же меню есть, чтобы я себе выбрала, что я там буду есть. Там настолько сложное меню для жительницы села, что я, я не поняла, что тут такое. И переводчик даже что с перевода я не знаю. Это мне надо каждое слово загуглить, что он означает. А вы что, там так и меню? А мне надо, а этот, без картинок. Вот это, что плохо, мне не нравится, когда меню без картинок я не поняла, что я хочу. я зашла потом на обзоры. Люди, когда ну, посещают ресторан, они в гугле оставляют отзыв. И там кто-то иногда фоткает блюдо и показывает его. И я хоть на вот эти фотографии подавилась, что там воно там готовлять Всякие, конечно, хамоны расцы испан. И там же ж есть паэлья. И я вот думаю, че заказывать второй раз эту паэлью. Я вот была тогда в Майами, помните, попробовала, она мне принцип рис с томатной пастой и, и там с морепродуктами. И мне что-то, ну, как-то, не знаю, или дать второй шанс. Ну, подивимся. Ну, я сказала Стивену, ну, ты выбирай, кажу, бо я там вообще ничего не понимаю. Вот ты, кажу, выбирай, а я буду уже около тебе будем, ну, делиться. А, это ресторан не такой, что там тебе большое блюдо принесут. Это тапас. Стивен, как ты говоришь? Ресторан Тапас. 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 Что все блюда, что порции маленькие. Ну, они и не очень дорогие, они маленькие. Это для того, чтобы ты мог заказать там, э, ну, несколько. Чтобы на Одне ты заказал блюда несколько и попробовал все-все разное. Есть такие типы ресторанов. Тут. Там типа как-то это да, и в конце пишется Тапас. Это означает, что там маленькие блюда. Маленькие. Ну, там маленькие блюда. Ты мы думаем, что мы сейчас понагребаемся, кого там трошечку и будем пробовать. Ехать очень далеко. Ехать час 10 минут. Боже, еще 54 минуты ехать. Не, 48. чудово долго ехать? Я бы что-то рассказала, так бы она сказала. Вот я в ресторане бухану что-нибудь. Кстати, вам расскажу. Не может быть, вино, вы понимаете? Была голова после вина. Оно ж некрасиво, но пришла в ресторан, и что, я вот всегда с тем пивом, как дебилка. Пиво выдает во мне колхозницу, я не могу посидеть там. Не, ну коктейли еще можно. Ну что, я в них разочаровалась тоже. Они бывают на основе это, вина, и тоже голова плит. Надо, давайте, чтобы на основе там какого-то хейнесси, там, пусть коньячка. Ну, вони мене не прикалують. Ну, піво нравиться і все. Кривий ріг з мене, коротше, не вивезти. Бабу можна вивезти з кривого рогу, але кривий ріг з неї не, ви... не вивезеш. Це про мене. Піво нравиться і все. І я оце сиджу, ляха, якісь буває... Ні, понятно, що піва це нормально, але якщо підеш в якийсь ресторани, где можна випити бокал віна, а я не можу. чуть-чуть выпью и свою башка болит потом. Три дня башка полетит. Сука там того вина? А пиво а выпью одну бутылку, две. Цветок красивый. Приехали в какой-то райончик. Я думаю, вот это ресторан. Здесь он ресторан? it's in there, yeah. Uh -huh. это станция метро в атланте есть свое метро Ой, классно так атмосферно стильно. смотрите полицейские идут такие красивые.

We have reservations? Yes. yes. What's the name? Steve Jubert, 5 o'clock. Thank you. Mm -hmm. Can we take two, please, or table third?